Если президент Янукович ссылается на инструкции, которые мешают удовлетворить, вынести решение о помиловании, то Верховная Рада Украины имеет все полномочия для объявления амнистии, и в этом она никак не ограничена. Она ограничена в этом только голосованием и подписью президента страны. Значит, поэтому я думаю, что если бы добрая воля восторжествовала, эти три стороны договорились, то э, вся преамбула этого решения могла бы состоять буквально из одной строчки. Э, Кируючи с принципами коммунизма, то вид, видно до частины 3 статьи 92 Конституции Украины, Верховная Рада постановляет и дальше этой амнистию, перечислив чего амнистию, там Павел Владимир и закон набирает чинности с, с дня его официального опубликования. Это можно было бы сделать очень быстро и очень просто.